Красивый поселок. А когда снег идет, еще и подчеркивает эту красоту. А то не каждый замечает. Вот посмотрите, теперь видно изгибы деревьев. То не каждый видит каждую веточку. А снег подчеркнул все изгибы, приукрасил. Вот. Вот они какие у нас ели стоят, могучие около клуба. Красивые. Ух ты, чудеса да красота.